Вот зачем так делать, а? Вот здесь какой-то уже косяк. Привет, друзья! Вы на канале Всем Раскладушки. Я и ведущий Димон. Сегодня у нас на обзоре классическая раскладушка. Обычная, насколько вот только можно придумать. Цена у нее достаточно низкая. Честно скажу, мне такие модели не нравятся. Они слишком узкие. Я люблю спать как дома. Даже если я на природе, на отдыхе, на рыбалке. Ворочаться там туда-сюда, на боку спать. А мне упираются железки в ноги. Ну, кому как говорится, на вкус и цвет товарища нет. Сама раскладушка 90 сантиметров, 20 на 20. Без проблем войдет в любой багажник. Она немного собирается. У нее тут должна быть и тут должна быть палка. Вот они. Вот такие вот носилки. Обыкновенные. Оп. Оп. Все. Ну как все? Еще не все, но почти все. Цвет зелененький. Есть еще они в камуфляже. То есть сначала мы просовываем. Ну это я объясняю для тех, кто не знает. Конечно, кто знает, эта информация будет лишняя, но мало ли. И мы всовываем в пазы. Одна готова. А вот со второй обычно проблемы в китайских раскладушках. Потому что это надо постараться, чтобы ее туда засунуть. Ну, как говорится, как повезет с моделью. Сейчас посмотрим, повезло ли нам. Мне не повезло. Вот зачем так делать, а? Вот зачем? Это же просто жесть. Вот как я ее должен натянуть? А если я какая-нибудь хрупкая девушка, которая поехала на природу? Как мне ее натянуть? Ну, она вообще ни в какую не идет. То есть, как бы я не старался. Ну, я могу, конечно, но я порву, скорее всего. Ну, либо обкакаюсь. Давайте уже что делать-то. Да, ну, китайцы молодцы. Молодцы китайцы. Да не, это гон. Бац. Фух, добился я своего. Она как струна натянута. Вот здесь какой-то уже косяк. Стоимость у нее где-то 2700, 2800. Ну, если только вот так вот спать на бок, все, вот это жмет железка. Ой-ой-ой, короче, шляпа, а не раскладушка. Первый раз ее достал. Здесь что-то ножка гуляет. Ну и вот этот сам механизм, я не знаю, как я сейчас буду обратно вытаскивать. 190 ровно, 60 и 43. Ой, страшно. Ну вот, понимаете. Без какого-либо утеплителя, само собой. У нее на кончиках ножек резиновые вставки, чтобы она не скользила. Да и в принципе все. Вот у нее хороший чехол. Чехол мне нравится больше всего. Из такого же материала. Ну, он прям нормальный. А вот это, наверное... Нет, тоже нормально. Пойдет. Можно рассмотреть такой же фасон, я говорю, но другого производителя. Такую же я бы не советовал брать. Горе луковое, зеленое. Вот, я вам, друзья, желаю хорошего настроения. Выбирайте чаще на природу. Дышите свежим воздухом. Всего вам хорошего. Также переходите в телеграм-канал. Там есть другие раскладушки, другие модели. Ну и, в принципе, вся продукция. Подписывайтесь, смотрите другие ролики. До свидания.